Только настроишься посидеть возле камина с чашечкой кофе в кресле качалки. И тут бац! Выясняется, что у тебя нет ни камина, ни кофе, ни кресла качалки. Если девушка смеется над вашими шутками, значит, вы нащупали у нее точку Г. Установлено, что бабушки, простоявшие в очереди больше, чем полчаса, забывают, зачем пришли, и начинают ругать власть. Окончание срока годности йогурта означает, что бифидобактерии перешли на сторону зла. Жанна Агузарова одевается в магазине Икеа. Где ночью упал, там и планетарий. Иногда хорошее настроение передается только половым путем. Не пытайтесь спорить с идиотом. Вы опуститесь до его уровня, где он задавит вас своим опытом. Однажды рискнув, можно остаться счастливым на всю жизнь. В жизни, как